Ну что, Юрий Иванович, как говорится, муж да жена, одна сатана? Не понимаю. Че ты не понимаешь? Муж следак, жена судья. Вот только как в одном городе работать собираетесь, я не понимаю. Или ты себе уже теплое местечко на стороне присмотрел? Колись, куда уходишь? Никуда я не ухожу и не собираюсь даже. Я что-то не понимаю, ты о чем вообще? Подожди, ты что, правда не в курсе? Правда не в курсе. Брагина Вера Сергеевна. Твоя жена. Ну, с утра была, да. Прости, неудобно получилось. Ладно, давай. Удачи.